В этом ролике я расскажу об актуальных роботах-пылесосах стоимостью до 30 тысяч рублей. Основой для выбора послужили результаты тестов на канале Best Robot. Кстати, не забывайте подписаться на нас в Телеграме, а для непротестированных моделей – данные отзывов и других обзоров. Дополнительно для каждой модели я просчитал рейтинг надежности, который зависит от процента брака на маркетплейсах. Всего было выбрано 10 моделей от таких производителей, как Xiaomi, Midea, Ecovacs, Dreamy и Roborock. Далее вкратце расскажу о каждой из них, характеристики увидите на экране. Dibot Y1 Pro Plus. Одна из самых доступных моделей с выгрузкой мусора. Комплект можно взять до 30 тысяч на маркетплейсах. Конструкция у робота классическая, но диаметр на 2,5 см меньше стандартного. Легко маневрирует между ножками стула. Актуально, если у вас большая гостиная. Турбощетка лепестково-щетинистая, но снять волосы можно быстро. Это плюс. Навигация на базе лидара, без обнаружения предметов, но с обходом ножек. На карте можно выбрать нужные комнаты. Приложение на русском, но говорит пылесос на английском. Несмотря на внушительные 6500 паскаль, мощность средняя. В щелевом тесте берет лишь 4 мм. Y1 Pro Plus показывает хорошие результаты на гладком полу. 94-95% даже при большом количестве песка. На ковре хорошо собирает шерсть, но на глубокую очистку можно не рассчитывать. В конце рабочего цикла станция высасывает собранный мусор в мешок. Ваши руки останутся чистыми. Швабра простая, но с плотной салфеткой. С нескольких проходов робот справляется даже с экстремальными загрязнениями, такими как грязь. Отличный выбор для большой квартиры с линолеумом и ламинатом. Roborock Q5 Pro. Самый дешевый пылесос компании на данный момент. Несмотря на ценник 25 тысяч, Q5 Pro может похвастать рабочим блоком с двумя валиками и огромным пылесборником на 770 мл. Идеальный тандем для сбора шерсти с ламината и ковра. Навигация стандартная. Лидар сканирует стены и препятствия. На карте можно отмечать напольное покрытие, устанавливать настройки для каждой комнаты. Заявленная сила всасывания в 5500 паскаль на щелевом стенде не проявляется никак. Даже скромные 2 мм стали для робота невыполнимой задачей. Видимо, воздушный поток рассеивается в объемистом пылесборнике и под двумя валиками. При этом ламинат Q5 Pro зачистил на топовом уровне 98% и даже в углах неплохо вымел. Мохнатый ковер 2 валика прочесали основательно 83%. На других покрытиях результаты посредственные. Влажная уборка тоже реализована для галочки. Даже насоса в швабре нет. В целом, Roborock Q5 Pro – хороший вариант для большой квартиры, где водятся лохматые звери. Xiaomi Mi Robot Vacuum X10. Классическая концепция робота со станцией выгрузки. Кругляш с башенкой лидара наверху, стандартная трехлучевая щетка и не менее стандартная турбощетка с лепестками и щетиной. Выгрузка происходит через отверстие в днище, из-за чего швабра превратилась в огрызок в форме буквы S. Робот строит карту с разбивкой на комнаты, обметает предметы, попадающие в поле зрения лидара. Русский язык есть. Чудес уборки от Xiaomi X10 ждать не стоит. Все-таки мощность всасывания не самая высокая. Но поверхность ламината и тонкого ковра убирает достойно. Главное достоинство этой модели – сочетание низкой стоимости и высокой надежности. Если ищете недорогой пылесос с выгрузкой мусора, самое время записать его название в блокнотик. На первый взгляд, Midea S8 Plus кажется именно тем пылесосом, о котором вы мечтали все эти дни. Навигация с лидаром. Будет строить точную карту и обметать каждую ножку. Бак с вибромодулем. Реально отмывает пятна, а не просто возит по полу салфеткой. Тщательно вычищает ковры щетинистой щеткой. Правда, она забивается волосами, что важно учитывать. Ну и, конечно же, выгрузка мусора. Аллергики ставят лайки и подписываются на канал. Однако при детальном рассмотрении можно обнаружить, что Midea S8 Plus все-таки не безупречен. Картография временами сопровождается артефактами. Вибромодуль не всегда работает стабильно. Да и рейтинг надежности у этой модели не самый высокий. Тем не менее, если вы снисходительно отнесетесь к небольшим капризам Midea S8 Plus, он может стать хорошим помощником в домах с лохматыми питомцами.
Xiaomi S20 Plus. Модель второго поколения с увеличенным бачком, который теперь выходит к краю корпуса, и с повышенной силой всасывания в 6000 паскаль. Для сухой уборки в распоряжении пылесоса классическая турбощетка, для влажной — пара мопиков с лифтом на ковре. При помощи лидара S20 Plus строит точную карту дома, делит ее на комнаты и позволяет настроить особые параметры для каждой из них. Линейные лазеры позволяют объезжать крупные предметы. Актуально, если на полу валяются игрушки или стоит сушилка. Судя по отзывам и обзорам, S20 Plus хорошо справляется с регулярной уборкой, быстро устраняет легкие загрязнения, собирает мусор разного калибра, в том числе с низковорсовых ковров. Хороший и при этом недорогой пылесос для комплексной уборки в студию или однушку. Но не забывайте, что можете получить робота или вертикалку совершенно бесплатно. Раз в месяц мы проводим розыгрыш среди подписчиков телеграм-канала. Нужно просто нажать кнопку «Участвовать» в закрепленном посте. Подборки и детальное сравнение, распродажи и жирные промокоды, результаты тестов и обновления рейтингов. Все это вы найдете в телеграм-канале Best Robot. Ссылка в описании под роликом. Roborock Q7 Max. Классический представитель золотой серии Roborock. Неубиваемая торцевушка с резиновыми концами и валик с двумя подвесами. Он плотно прилегает к полу, за счет чего максимизируется всасывание. Пылесос строит карту при помощи лидара. В приложении можно настроить мощность и смачивание для каждой комнаты. Номинальная сила всасывания умерена. Всего 4500 паскаль. Но результаты уборки говорят сами за себя. Q7 Max собирает 98% мусора и песка на ламинате и ковролине. Соринки остаются только в углах. Даже на мохнатом ковре результат топовый – 90%. Для влажной уборки в распоряжении робота статичная швабра. Насос и бачок помещаются в совмещенном контейнере. Такая система справляется с пылью и легкими пятнами. Большего ожидать не стоит. Roborock Q7 Max – рабочая лошадка для домов с высоким уровнем загрязнения. Собаки приветствуются. По конструкции Dreamy D10S Pro типичный пылесос производителя. Кругляш с лидаром ближе к бамперу, пылесборник под крышкой, резиновый валик в раструбе. Но от большинства аналогов D10S Pro отличает активная камера. Она распознает и показывает значками большинство опасностей, включая сюрпризы нетерпеливого питомца. Кроме того, можно подключиться к камере и проехать по дому, проверить, все ли в порядке, пока вы на работе. Мощность всасывания у этой модели средняя – 4 мм на щелевом стенде, но для качественной уборки этого достаточно. D10S Pro тщательно чистит ламинат, собирает песок, нормально убирает поверхность ковра. Влажная уборка вспомогательная. Собрать пыль, освежить воздух в квартире. Учитывая выдающуюся автономность, 2 часа на максималках, и грамотную навигацию, Dreamy D10S Pro можно рекомендовать в большие дома со сложной планировкой, кучей мебели и тоннами разбросанных игрушек. Debut N20 Pro. Пылесос среднего класса с фирменным рабочим блоком EcoVax. В раструбе установлена щетинистая щетка, идеально приспособленная для сбора волос с ковровых покрытий. При этом сама она остается чистой, поскольку в процессе вращения самоочищается от длинные зубчики. Заявленная сила всасывания впечатляет – 8000 паскаль. Но по факту робот не такой уж мощный, душу из ковра он не вытянет. А вот поверхность обработать сможет качественно. Для влажной уборки в распоряжении Debut N20 Pro виброшвабра. Она эффективно отмывает кофе, следы обуви и другие загрязнения. Салфетка достаточно плотная. С этим у производителя всегда полный порядок. В плане навигации это обычный LDS-пылесос. Предметы на полу не замечает. Учитывайте этот момент при планировании уборки. Debut N20 Pro подойдет для квартиры с кошками и коврами. Roborock Q8 Max сочетает все, что нужно пылесосу среднего класса. Качественная сборка и материалы, продуманный рабочий блок, улучшенная навигация. Лидар строит карту, а камера структурированного света определяет крупные препятствия, такие как игрушки, обувь и большие, но не очень приятные сюрпризы. Конечно, это не активная камера, зато работает независимо от освещенности. 2 валика вращаются во встречных направлениях, глубоко прочесывая пушистые ковры и не наматывают волосы. Из-за большой площади раструба сила всасывания снижается, но эффективность уборки достигается за счет механического воздействия. Q8 Max показывает уверенные 96-98% в тестах с мусором и песком и 85% в тесте на ворсистом ковре. Результаты топовые. Система влажной уборки кажется простой. Банальная статичная салфетка, но она хорошо прижимается к полу и обильно смачивается под давлением насоса. В итоге робот спокойно отмывает даже экстремальную грязь. Об этом пылесосе мечтает дом с питомцами и смешанными покрытиями. Dreamy L10S Pro Gen 2.
Идеально сбалансированный пылесос для любых задач. Круглая форма корпуса позволяет маневрировать между препятствиями и ножками мебели. Для навигации робот использует сочетание лидара и фронтального датчика. Чувствительность средняя, но крупные предметы видит хорошо, причем независимо от освещенности. В приложении все необходимое, включая зоны высоких порогов, возможность спрятать комнаты на карте, детальная настройка для каждой зоны. Благодаря повышенной мощности L10S Pro Gen 2 вытягивает пыль из ковра, при этом работает сравнительно тихо, до 62 дБ. Показатели уборки не рекордные, но убедительные на любых покрытиях. Крошки, песок, наполнитель. Робот подбирает любые разновидности мусора. Салфетки поднимаются на коврах, чтобы можно было сделать комплексную уборку с одного запуска. Качество мытья пола среднее, но отмывает даже земляную грязь. Dreamy L10S Pro Gen 2 станет верным помощником в маленькой квартире с животными и без. А теперь подведем итоги и разберемся, какая из предложенных моделей подойдет для ваших условий. Идеальный выбор для глубокой очистки тонких ковров – Roborock Q7 Max. Даже песок из предверного коврика вытянет. Но валик плохо вычесывает шерсть. С этой задачей лучше справиться Dibot Y1 Pro Plus, Midea S8 Plus или Xiaomi X10. Каждый из этих пылесосов выгружает мусор в мешок, избавляя пользователя от контакта с пылью. Но щетку придется регулярно чистить от намотавшихся волос. Если выгрузка мусора не так важна, лучше присмотритесь к Dibot N20 Pro с его системой самоочистки турбощетки. Самый умный пылесос для гладкого пола – Dreamy D10S Pro. Он объедет игрушки и ловушки коварного питомца, но моделька преимущественно для сухой уборки. В доме с гладким полом и мохнатыми коврами пригодится Roborock Q5 Pro или Roborock Q8 Max, если вам важна влажная уборка тоже. Для комплексной уборки в домах с ламинатом, плиткой и тонкими коврами можно выбрать Xiaomi S20 Plus при ограниченном бюджете, либо добавить до Dreamy L10S Pro Gen 2. Спасибо, что досмотрели до конца и поставили лайк под роликом. Не забывайте, что лучшие цены на эти модели найдете в телеграм-канале Best Robot. На этом у меня все. Пока-пока и до новых обзоров!